Все мы родом из детства. В детстве нам все по плечу. Мы мечтаем, путешествуем в своих фантазиях куда угодно, строим дороги и создаем города, даже целые вселенные. И, конечно, точно знаем, кем хотим стать, когда вырастем. Сегодня ни одна поездка на железнодорожном транспорте не обходится без этих специалистов. Именно они угостят нас в дороге горячим ароматным чаем, ответят на все вопросы и расскажут про остановки в пути следования. Проводник — это работник железной дороги. Он обслуживает пассажирский вагон, следит за чистотой, общается с пассажирами и работает с техническим оборудованием, вентиляцией, отоплением, электро- и водоснабжением. Профессия проводника появилась в 30-е годы XIX века и сначала в России называлась на французский манер — кондуктор. Сегодня проводник — это универсальный специалист. За рабочую смену он успешно выполняет задачи администратора, психолога, продавца и даже инженера. Проводник железнодорожного транспорта должен быть тактичным, внимательным и коммуникабельным, готовым прийти на помощь в любой ситуации. Это, конечно, далеко не все качества, которыми должны обладать проводники. Они знают охрану труда, обслуживание и эксплуатацию вагонов, транспортную безопасность, основы российского законодательства, разбираются в инженерных системах. К тому же проводник должен быть физически крепким, уметь работать в команде, быстро принимать взвешенные решения в стрессовой ситуации. И, конечно, любить путешествия и людей. Каждый день по нашей стране двигаются сотни пассажирских поездов. И даже в самых современных работают проводники. Никакие технологии не заменят профессиональный подход и искреннюю человеческую заботу. Освоить профессию проводника можно в колледже после 9 или 11 класса. Такие специалисты нужны всегда. И пусть мечты сбываются.